Доверяя свой объект, квартиру, дом и прочее, будьте всегда спокойны за свои деньги. Ваши деньги мы сразу привозим в магазин, отдаем товар на отгрузку, получаем накладную и отгружаем сразу на объект. Накладную оплачиваем в кассу. Здравствуйте. Прими вот это ассортиво как аванс, закинь, пожалуйста. Получаем накладную, отдаем на склад, на отгрузку. И ждем, пока привезут товар. Вам ничего делать не надо, просто следите за ситуацией. Произвели оплату, отдаем накладную на склад и ждем, пока нам привезут товар. Вот так мы работаем, аккуратно, четко и, главное, честно. С кем мы работаем, ребята, строительные компании, прорабы, в общем, могут подтвердить нашу честность.